Мой самый жесточайший прикол. Вот она, видите? Ты сломал вентилятор сосиской. Бля, вентилятор сломал. Ты сломал вентилятор с сосиской. Ну сосиску надо было размороженную брать, блин. Размороженную. Да? Сосиска должна была разлететься. Что за made in China? Ну вентилятор-то не железный, а пластмассовый. Тут тоже был пластмассовый старый вентилятор, но он выдержал. Самое главное, сломалась-то не сломанная лопасть, а целая. Ужас. Ладно, я все починю.